Всем привет и добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Света, и сегодня хочу поделиться моим заказом от компании Фруше, который получила я на днях. Заказ я делала по вот этому вот бланку заказа, где в подарок мы могли получить 3 сумочки за минимальный заказ. Если мы не хотели эти сумочки, могли взять молочко для тела от Evidence, вот такое вот, да, тоже очень хорошее молочко. На сумму 15 евро, если заказ, то вот такая вот расчесочка вторым подарком шла. Тоже очень хорошая расчесочка. И если заказ на сумму 20 евро, то за 3,95 мы могли приобрести вот такое вот пляжное полотенчико. Ну что, давайте я вам покажу, что я заказала и какие подарки я получила. Первое, что я заказала я мыло бурбонская ваниль 190 мл. Очень хорошее мыло. Очень мне нравится, это повторная покупочка. Вот такое вот мыло с кокосом 190 мл. Тоже очень хорошее мыло, очень нравится. Это тоже вторая покупочка, повторная покупочка. Вот такое вот мыло. Следующее, что было в моем заказе, это был вот такой вот гель для душа 200 мл с миндалем. Не приобретала еще такой. Решила взять на пробу. Попробую, потом как-нибудь расскажу в видео. Следующее, что было в моем заказике, это вот такой вот гель для душа. Это у нас кремовый гель для душа с мимозой 200 мл. Тоже взяла на пробу. Еще не приобретала такой. Также заказала я вот такой вот. Это у нас жидкость для снятия лака 100 мл. Цена, конечно, не бюджетная у него. Но не часто я приобретаю, потому что очень надолго хватает. Очень хорошо справляется со своей работой. Это средство, да. Также приобрела я вот такой вот гель для ног охлаждающий 75 мл. Тоже очень хороший. Очень мне нравится. И периодически я приобретаю. Заказывала я 2, но почему-то прислали мне 1. Буду звонить в компанию, узнавать, почему так получилось. Также в заказе у меня был вот такой вот шариковый дезодорант с лотусом 24 часа защита, да, 50 мл, тоже очень мне нравится. Это один из моих любимчиков в компании Фруше, и периодически заказываю, да, потому что очень хорошо справится со своей работой. Вот такой вот гель, дезодорант шариковый. Также заказала я вот такое вот полотенчико, которое я показывала за 3,95. Очень мягкое. Сейчас я его попробую распаковать аккуратненько. И вам покажу его. Так, сейчас я его, наверное, распакую. И потом к вам вернусь, да. Потому что, чтобы не задерживать долго на камеру. Так, распаковала я полотенчико. Полотенчико такое длинное. Очень мягкое, очень красивый такой рисунок, ракушки синенькие такие сделанные, да. Очень-очень мягкое, еще раз повторяюсь, полотенчика, да. Очень красивый такой дизайн у полотенчика. Вот такое вот полотенчико, да. Посмотрим, или оставлю на пляж, или дома. В общем, посмотрим, пока еще не знаю, да. Но полотенчико, конечно же, красивое, очень мне понравилось, очень мягенькое полотенчико. И теперь пойдут подарочки. За минимальный заказ нам приходят вот такие вот 3 сумочки, которые я выбрала. Сейчас мы их откроем и посмотрим. Тут у нас 3 штучки, в каждой сумочке сумочка. Сейчас мы рассмотрим с вами поменьше сумочки, а потом уже большую. Вот так вот выглядит средняя сумочка. Здесь у нас все завернуто бумагой, вот посмотрите. Так, сейчас мы ее расправим и посмотрим, как она выглядит. Нужно все, конечно, расправлять, пока все расправится. Вот у нас тут замочек. Здесь у нас донышко. Сумочка очень удобная, большая. Можно очень много положить принадлежностей, да. Она такая сиреневая. У нее такой материал, ну, как обычные Фруше косметички, да. Вот такая вот средняя сумочка, в которую можно что-то положить.
Так, теперь мы посмотрим маленькую сумочку. Она тоже такая вместительная, я скажу, да. Можно очень много положить принадлежности. Например, тушь. В общем, то, что мы каждый день, например, каждый день пользуемся, если куда-то едем в путевку. А теперь мы посмотрим с вами, как выглядит большая сумочка. Сейчас я ее расправлю и вам покажу. Вот так вот выглядит у нас большая сумочка. Здесь у нас кармашек. Кармашек такой большой, да, очень много можно положить. Посмотрите, моя рука полностью туда помещается. Тоже здесь у нас бумажечки. Вот так вот у нас выглядит дно. Здесь у нас ремешочек, чтобы цеплять по бокам, да. Вот, посмотрите. Вот такая вот сумочка, да. Сейчас я вам покажу, насколько у меня был заказик. Где моя счет-фактура? Где-то потерялась. Еще был вторым подарком расчесочка, извиняюсь, да. Вот так вот выглядит расчесочка. Тоже расчесочка очень удобная. Очень она такая не маленькая, не большая, но очень удобно положить в сумочку. Да, у меня уже была такая расчесочка. Где-то у меня в сумочке лежит. Вот такая вот расчесочка была вторым подарочком. И сейчас я вам покажу мой заказик, на какую сумму был. Вот посмотрите, да. Так, дезодорант мне достался за 1,99. Гели охлаждающие для ног 5,98 2 штучки. 2,95 по 2,95 это у нас мыло для рук. 2,60 жидкость для снятия лака. По 1,99 2 мыла. И 3,95 было полотенчика, да. Остальное все у нас идут подарочки. Заказик мой был на сумму 24,40. И была бесплатная пересылка, так как от 20 евро пересылка бесплатная. Вот такой вот был небольшой заказик. Если вам понравилось это видео, ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на мой канал. Я желаю всем хорошего времени суток и пока-пока.